Всем привет! Сегодня мы с Русенькой разжигаем самый большой костер в мире. Самый большой костер в мире. Вот как он будет выглядеть. Сейчас он будет гореть. Да, Русенька, сейчас он будет гореть. Такая огромная куча палок. И мы начинаем. Пока это все начинается с маленького огонька. Если вам интересно, то не переключайтесь и смотрите до конца. И ставьте лайк. Русенька! Русенька, тебе страшно? Мы с Русенькой сжигаем кучу веток, чтобы они не мешали нам в лесу, да, Русенька? Но это еще не все, ведь у нас будет костер еще больше. Это только не начало. Русенька! Как ты думаешь, Русенька, большой ли у нас будет костер? Да, думаю, большой. Но пока это только начало, так что не переключайтесь, а смотрите видео до конца. Огонек. Давай, Русенька, Вон, видишь? сейчас мы покажем ребятам, как разжигать костер по-настоящему, да, Русенька? Да. Сейчас он так вспыхнет резко. Так, давай, сейчас, Русенька, смотри. Только не разгорись. Давай! Русенька, давай. Сейчас будет. Сейчас будет оголюха, смотри. Вот это Русенька вспыхнула. Я в шоке. Мне нифига не страшно. Интересно. Ничего себе, Русенька. Почему-то у нас Русенька не получается разжечь костер. Когда мы подливаем бензина, он сразу же тухнет. Поэтому папа пошел за бензином, и чтобы поступить немного по-другому. А, кстати, бензин хорошо горит очень. Да. Попытка номер 2. Папа вернулся, и прямо сейчас мы попробуем разжечь костер так, чтобы он горел. Долго. Ух ты, маленький огонь. Ты готов вообще, Рус? Да, готов. Сейчас он будет не тухнуть. Кажется, у нас с Русенькой что-то уже получается. Видите? Пепел там. О, нет! Я такое только в кино видела. Да что какое? Я тоже говорю, да что ж такое? Почему-то у нас с Русенькой не разжигается костер. Ладно, увидим еще, когда у нас получится. Да, и прямо сейчас смотрите, как у нас все получается. Сейчас я закрою камеру рукой, и когда открою, будет костер гореть и не останавливаться. Я надеюсь. С Русенькой наконец-то что-то получилось. И мы не знаем, потухнет ли наш костер или нет. Извини, Ой! Вау, Русенька, мне кажется, он уже не потухнет. Тебе тоже так кажется? Да. Дымка, конечно, Русенька, много. Ого. Я думаю, что шансы есть. А я думаю, что нет. Русенька, ты тоже думаешь, что у вас ничего не получится? Да я думаю, что у нас все получится. Давай, Русенька, посмотрим.
Смотри, и сейчас у нас с Русенька все получится. Потому что мы придумали. Там сына мы придумали чудо-план. Да, и у нас все получится. А вот сейчас у нас точно все получится и не будет тухнуть. И мы начинаем. Начинаем? Да. А теперь смотрите внимательно за происходящим. Уверена, будет вам интересно. И сейчас у нас с Русенькой бахнет канистра, потому что папа нечаянно ее уронил в костер. Ой, сейчас вонять будет. Покрышка — это шина от машины. Черный дым пошел. Ну, черный дым, конечно. Кажется, покрышка делает свое дело. И начинает идти черный дым. А что такое черный дым идет? А, она потом разгорится? Тебе интересно, Рус? Да. А, такого дыма Русенька еще не видел. Ветки разгораются. Это только начало, а вот сейчас у нас Русенька будет самый большой костер. А начинается который с самого большого дыма. Там сейчас будет. А вы когда-нибудь видели такое? Я сюда ставлю лайк. Долго же мы. Вот он, огонь пошел наверх. Вот он, костер начинается самый большой. А, костер самый большой начинается. Сейчас все разгорится. Класс. Да, Уже жар чувствуете? да, Я тоже чувствую жар. Какие клубы дыма, да? да. Я тоже Огонь, смотрите докуда. И сейчас все разгорится, эта куча Да, вся. да, да. Она сейчас все сгорит. Надо, чтобы он переместился правее. Огонь. Какой глубокий дым. Нифига себе, какая большая тень нас накрывает от этого дыма. Тень, да? Да. Вот он разгорается. Настоящий костер. Костер уже почти сгорел, и черного дыма уже почти нет. Вот так мы сегодня с Русенькой здорово разожгли костер. Спасибо, что не переключались и досмотрели до этого момента. Ну а мы с Русенькой прощаемся и говорим Всем пока! всем пока.